Вкусного всем! Сельдь по-кашубски при популярные в Польше, возможно, не меньше сельди в сметане с яблоками. И уж точно номер один среди сельди в томате. Кашубы – это народность Поморья, региона Северной Польши, славянские традиции которой до сих пор известны и популярны в Польше, в том числе и в кулинарии. Первонаперво создадим маринад. 200 мл уксуса, яблочного или винного, разбавим в два раза больше объемом воды, 400 миллилитров. Добавим специи 10 зерен черного перца, 10 зерен душистого перца пару тройку листиков лавра, столовую ложку зерен горчицы, 2 столовых ложки с горкой сахара. Солить не будем. У нас сельдь соленая. Мы наоборот будем лишнюю соль забирать. Доводим до кипения и кипятим 10 минут. Затем необходимо выключить огонь и маринад охладить. А пока он охлаждается, подготовим сельдь. У меня две тушки сельди больших хороших. Это может быть и филе слабосоленой сельди. Тогда следующие манипуляции вам не нужны, а нам необходимы. Отрезали голову, вспороли брюшка. Голову со всем содержимым брюшка, кроме молок или икры, выбрасываем. Делаем надрез вдоль верхней части тушки. Заодно надрезом обходим спиной плавник, так его легче будет удалить. Вырезаем брюшной плавник и вырезаем надрезов с двух сторон анальный плавник. Отрезаем хвост. Затем заведя пальцы в надрез верхней части тушки. Начинаем отодвигать осторожно филе одной половинки от хребта. Осторожно, чтобы боковые косточки остались на хребте, а не в филе. Большая часть по крайней мере. Вот так примерно. Также осторожно начинаем отделять вторую половинку филе от хребта. Видите, на хребте остались не только брюшные и остистые кости, но и множество тонких боковых. Следующий этап ⁇ удалим кожу. Ее главное подцепить ногтями или сделать надрез под нее. И просунув пальцы между кожей и филе по всей ширине филе. Снимать ее как чулок ⁇ это очень легко. Кусок филе готов. Теперь только счистим пленку с брюшной полости и удалим те косточки, что остались. Или точнее, те, которые мы видим. Также обработаем остальные куски филе. Нарезка филе. У меня широкие селедочки попались, я нарежу на три полосы. Если сельдь у вас узкая, можно и на две. Верхнюю и среднюю я еще разделю на два пласта. Это делать вообще не обязательно, но у меня они довольно широкие неудобно будет сворачивать в колечко. Конечно удаляем косточки, что еще остались в филе. Их в селедке просто неимоверно много. Они хоть и тоненькие, но если можно, то почему бы их не удалить. Колечки скручиваем при необходимости закрепляя зубочисткой. Я рекомендую это делать до маринования. Сейчас сельдь мягкая, пластичная. Когда закончится маринование, я покажу почему именно сейчас идет формирование колечек. Колечки скручены, заливаем маринадом охлажденным. Специи можете пока не доставать из него. Побеспокойтесь, чтобы все колечки были погружены в маринад. Маринуем от 8 часов до суток в холодильнике. Филе промаринуется сладковато кисленьким вкусом и избавится от лишней соли. Ближе к концу маринования займемся соусом. На широкой сковороде нагреем растительное масло, ложек 5-6, штук 6 луковиц небольшого размера, Нарежем полукольцами и потушим в масле. Протушим, а не прожарим огонь ниже среднего. Минут 5-7 до мягкости. Добавляем до 1 столовой ложки сахара. 2 горсти изюма. Ранее ее роль играла клюква сушеная чаще всего. С ней и мху вкусней, кстати. Перемешайте и дайте раствориться сахар. Это минут 5. Затем добавляем кетчуп. Мне и многим полякам нравится именно тут кетчуп, хотя может быть и томатная паста. И стакан воды. Перемешаем, добавим по возможности столовую ложку сушеной паприки. Немного соли и немного черного молотого перца в конце и еще потушим минут 5 и готово, можно остывать. Достанем из маринада колечки, как вы видите, они даже после удаления зубочистки прекрасно держат форму. Скажу больше, вы теперь даже разогнуть их в полоску не сможете, они сломаются. Поэтому в колечки их необходимо скручивать именно перед маринованием. Хотя иногда сель по-кашубски делают и просто из полосок сельди, но колечками красивее и несложно. На дно блюда для окончательной пропитки наливаем соус, выкладываем колечки, зубочистки удаляйте, в них нет необходимости. Сверху заливайте еще соусом, давая ему попасть между кусочками. Изюминки или клюковки, если у вас аутентично, можете вставить внутрь колечек. Я выкладываю еще второй ряд, который уже заливаю оставшимся соусом. Теперь необходимо дать постоять сельди в соусе, ну хотя бы пару часов, а в идеале сутки. Хотя скажу я вам, на третьи сутки они вообще божественны. Но уже через два часа жену нужно было сдерживать, чтобы вся сельдь не исчезла. Мы, когда бываем в Польше, всегда покупаем сельдь по-кашубски. И в первый день для нас отмечания приезда кашубская селедочка обязательно на столе. И на праздники дома тоже, только уже приготовленная самостоятельно. Делимся с вами любимым праздничным рецептом. А ваш лучший ответный подарок для нас – лайк или подписка. Ждем вас на канале Корчма вновь и будьте здоровы!